Натяжной потолок или гипсокартон. Натяжной — это быстрый и популярный вариант. Потолок недорогой, но получается идеально ровный и скрывает все неровности и проводку. Если вас затопят соседи, пленка выдержит десятки литров воды, но она боится острых предметов и сильных морозов, поэтому на дачу такой вариант подойдет не всем. Гипсокартон немного дороже натяжного, но он дает свободу в дизайне, который не даст натяжной. Потолок получается красивый и премиальный, но монтаж занимает больше времени и стоит дороже. Также гипсокартон съедает высоту, что критично для низких помещений. Подписывайся, здесь больше про стройку.